Здравствуйте! На своем канале хочу предложить вам новую медитацию, которая называется «Водопад в лесу». Сядьте удобно, расслабьтесь, покладите руки ладошками вверх. Послушайте, как бьется ваше сердечко. Очистите свой разум от всего, что мешает вам сосредоточиться. Сделайте вдох и выдох. Вдох и выдох. Вдох и выдох. Представьте, что вы находитесь в красивом, залитом солнечным светом лесу. Высокие, стройные деревья вокруг вас. Под ногами мягкая зеленая травка. Вокруг вас поют завораживающими голосами лесные птицы. Вам очень приятно идти по лесу. Вы, идя по лесу, слышите сквозь пение птиц и шелест листьев шум стремительно бегущей воды. Вы идете на звук воды. Пройдя совсем немного, выходите к небольшому, стремительному водопаду, который впадает в небольшое лесное озеро из кристально чистой воды. Вода настолько прозрачна, что вам кажется, можно коснуться дна озера. Вода в озере сверкает и переливается всеми цветами радуги на солнышке. А под водопадом раскинулась очень яркая радуга. Вы входите в озеро. Вода очень приятная для вас температура. Почувствуйте, как, плавая в воде, вы расслабляетесь, оставляя все свои заботы позади. Ваше тело в воде отдыхает. Вы подплываете к водопаду и становитесь под стремительные струйки воды. Вода очищает вас, каждую клеточку вашего тела, смывая весь негатив, усталость, напряжение. Почувствуйте, как очищаетесь с каждой секундой. Вам становится легче и легче. Все плохое смывает вода, оставляя за собой чистоту и облегчение. Когда вы почувствуете, что полностью очистились, ныряйте в озеро и плывете к берегу. Выходите из воды на солнечную лужайку. Ложитесь на мягкую, молодую зеленую траву. Солнышко вас согревает и наполняет вас, вашу ауру, ваши энергетические поля, каждую клеточку вашего тела солнечным светом. Вы чувствуете, как наполняетесь солнечной энергией все больше и больше, как усиливается и укрепляется ваша аура, как становится бодрым и крепким ваше тело. Полежите под солнышком столько, сколько вам захочется. Когда вы почувствуете, что вы готовы вернуться, глубоко вдохните и осознайте, что вы здесь и сейчас. Медленно откройте глаза.